Треть населенных пунктов Чувашии в прошлом году стали участниками программы «Инициативное бюджетирование». А сейчас число желающих увеличилось в 2 раза. В 2017-м удалось воплотить в жизнь 103 проекта общей стоимостью 83 миллиона рублей. Изучить опыт нашего региона захотели представители Всемирного банка и научно-исследовательского финансового института Минфина России, которые тоже развивают подобный проект, только на федеральном уровне. Наша съемочная группа выясняла, в чем сходство и различия республиканской и российской программы. Чувашия – единственный из регионов России, где программой инициативного бюджетирования занимается Министерство сельского хозяйства, а не Минфин, как в целом по стране. Связано это с тем, что сел и деревень в республике больше, чем городов. На средства, которые выделяются по программе, можно отремонтировать систему водоснабжения, освещения, проложить дороги, обновить ограждения, реконструировать здания. Самым активным участником реализации проекта инициативного бюджетирования явились жители Тойсинского и Долгоостровского сельских поселений. В селе Тойси проведены работы по капитальному ремонту многофункционального спортивно-культурного центра на сумму 5 миллионов рублей. В деревне Долгоостров проведен ремонт здания среднеобразовательной школы на сумму более 3 миллионов рублей. Вклад населения в юридических лиц составил на указанной территории более 1 миллиона рублей в каждом. Но и трудности, конечно, были. В первый год работы программы многие подрядчики не уложились в сроки. Связано это было прежде всего с длительностью проведения конкурсных процедур. И подрядчиков на этот год определили еще в декабре. К началу лета 15% от всех запланированных работ уже сделано. Когда бабушки ходят, промеряют глубины канавы, чтобы труба водопроводная не замерзла. Когда завешиваются машины с асфальтом, чтобы там не довезли или довезли этот асфальт по накладной. Понимаете, это настолько вот тот народный контроль, о котором мы говорим, работает в полной мере, что по результатам получаются такие объекты, которые в хорошее время бы, казалось, за такие деньги невозможно было бы построить. Эффективность бюджетных средств кратно увеличивается. Федеральный проект инициативного бюджетирования, который курирует Всемирный банк совместно с Министерством финансов России, в отличие от республиканского, подразумевает лишь консультативную помощь. Работа этих структур должна способствовать обобщению, выявлению лучших практик и применению их во всех регионах страны. Иными словами, специалисты Всемирного банка подскажут, как подготовить смету проекта, но вот помочь деньгами пока не могут. В рамках этого трехлетнего проекта средства предусмотрены только на консультативную поддержку, на проведение семинаров, на проведение обучающих мероприятий, но не на сами проекты. То есть пока с федерального уровня целенаправленное инициативное бюджетирование средств не выделяется. Но мы, безусловно, об этом думаем. Представители федерального проекта инициативного бюджетирования отметили, что опыт Чувашии может быть полезен и другим регионам России. Екатерина Храмкина, Михаил Солин, Вести, Чебоксары.